Да, у нас в России почти все не настоящие. Да, вот поэтому мы и пришли сюда это менять. Наш шоу-биз всегда был клоунадой. Всегда был фальшивым. И мы пришли это менять. Это новая эра. Это эра честных, настоящих людей. И мы в ней короли. Я вам хочу сказать, вот 52 мне пишут, я думаю, Фрэнди так тоже настоящий. Мне очень нравится, что он несет в своих песнях. Фрэнди так настоящий. Ну, давайте раздавать медали. Медали чести, честности. Фрэнди так точно ее получает. Скрип настоящий. Скрип настоящий.